читатели Донской государственной публичной библиотеки. На ваших экранах Данил Борисов и наш замечательный камин, а это значит, что вы смотрите очередной выпуск программы «Беседы у камина». Сегодня с нами здесь наш хороший друг, замечательная художница, исследователь и ученый, доцент и заведующая кафедрой рисунка Академии архитектуры и искусств Южного федерального университета Татьяна Петровна Неклюдова. Добрый день, Татьяна Петровна. Добрый день. С чего хотелось бы начать нашу небольшую дискуссию, это с определений. Мне кажется, любой более-менее имеющий отношение к науке разговор должен начинаться с определений. Я думаю, что нет большого резона проводить прямые параллели между тем, что считалось авангардным искусством в начале 20 века, и тем, что считается авангардным искусством сейчас. Поэтому мы к вам за определением. Что такое авангардное искусство 21 века? Вы понимаете, сейчас за последние 30 лет настолько жизнь поменялась человека, да, а мы знаем, что искусство, оно как зеркало отражает жизнь. И в советские времена, когда это рушилось все, когда у нас перестройка была, да, появилось такое слово плюрализм. Из иностранных слов, плюрализм. И я бы это определила, то, что происходит сегодня в искусстве, это плюрализм. То есть каких-то определенных понятий, там поп или постпоп или еще что-то такое, мы говорить не будем, об этом мы говорить не будем. Почему? Потому что если в классическом искусстве любое отклонение от каких-то определенных канонов, правил, оно порицалось, оно являлось недопустимым, то сегодня, если художник эксплуатирует одну и ту же тему, один и тот же сюжет, одну и ту же технику, если он нашел себя, и он идет, он уже становится неинтересным, он становится скучным, потому что в искусстве главное поиск новых идей, новых материалов, новых взглядов. И вы знаете, у нас молодые люди, они получают очень хорошее образование, да, вырастают образованными людьми. Но что такое современное искусство, они вообще не знают, потому что им ни одного часа сейчас в университетах не преподают об этом. Да, и даже старые художники, в каком смысле старые, которые выросли на традициях, да, они порой и не понимают вообще, что это делается и зачем. Понимаете, то есть если ты работаешь в современном мире, да, то живописец, например, может заниматься компьютерными технологиями. Как у нас художник Худяков, да, замечательный живописец, да. Но он же еще и занимается компьютерными технологиями. Или художники Черкашины, известные, которые входят в сотню самых известных российских художников, они тоже занимаются компьютерными технологиями, несмотря на то, что они также замечательно могут писать, рисовать. То есть сегодня художник не демонстрирует умение писать и рисовать, а он демонстрирует нечто другое, идею, я бы так сказала. Мы сейчас поговорили о разрушении каноничного подхода к искусству, о разрушении канона как феномена искусства. У меня по этому поводу возникает вопрос. Я вообще по большей части занимаюсь литературой, и я довольно далек от изобразительного искусства. Но периодически мне приходится с ним сталкиваться, и я им интересуюсь не как профессионал, а скорее как любитель. Поэтому я хотел бы привести два примера очень разных экспозиций, которые меня заставили задуматься об определенных тенденциях. А вы мне, как профессионал, скажете, насколько эти тенденции существуют, насколько я в своих обобщениях, возможно, несколько грубых, прав или не прав. Собственно, речь идет об экспозиции Дюссельдорфского музея современного искусства и об одной из экспозиций Питерского музея Эрарта. Я заметил, мое столкновение с этими двумя экспозициями произошло в довольно близкий временной период, буквально 1,5 года назад.
И я заметил очень большую разницу между этими экспозициями, потому что экспозиция Дюссельдорфского музея концентрировалась на форме. Это были произведения, которые исследуют саму форму искусства, которые поражают именно необычным подходом к материалу, к тому, как это сделано, ну вот как сделана шинель Гоголя, да. В то время как экспозиция Эрарты это преимущественно искусство, исследующее идеи, причем идеи политического характера. И мне показалось, что есть в этом определенная закономерность, возможно. Поэтому я бы хотел вас спросить о том, чем русское современное искусство сегодня отличается от зарубежного. Действительно ли русское современное искусство, как мне тогда показалось, концентрируется на политике больше, чем на искусстве? Или это обманчивое впечатление? Нет, вы абсолютно правы. Вы абсолютно правы. Дело в том, что, вот, понимаете, современное искусство, вот модерн – это современный, да, в переводе. Вот. Как бы и следующее, а что ж, это ж модерн там возник там, в начале 20 века, а сегодня уже другое время. То есть какой же, да, он давно закончился, очень быстро, в отличие там, от других стилей, да. Вот. И появился такой термин «актуальное», contemporary, как бы они, это тоже современные, но российские художники, они себя позиционировали как актуальные. Почему? Потому что вот то, что происходит, то есть если ты современный, ты в контексте этого времени, и ты как бы транслируешь это время через свои работы. И поэтому естественно, что наше искусство, вот, скажем, даже вот на рубеже 2000-х годов, оно было политизировано. То есть рушился Советский Союз, вот, появлялись какие-то новые взаимоотношения и так далее. Это было актуальным. Сегодня уже в 2022 году вот этот термин актуальный, он уже contemporary, он уже перестал звучать вообще. Понимаете, вот когда мне, допустим, один человек, который зациклен на актуальном, он мне говорит: ты хороший художник, ты современный, но ты не актуальный. Я ему говорю: ты понимаешь, я не хочу биться лбом там, за политику. Я не хочу, я не транслирую, я не политик, я не транслирую свое отношение. Я живу совсем немножко другой жизнью. Конечно, я интересуюсь политикой, но включать это в свои произведения я просто не хочу, это не мое, поэтому каждый по-своему. А экспозиция Эрарты – это частный музей, частный. И я так думаю, что это коллекционер или часть коллекционеров, там, которые выставляют работы. Я так думаю, что они начали вот это все приобретать, когда это было на пике. Вот эта политика, эта политизированность. И поэтому вот у них же постоянная экспозиция. Ну, правда, у них они меняют там иногда. Насколько я помню, там что-то в духе 40 экспозиций постоянно, да. которые они постоянно что-то да, выставляют новое, какие-то такие передвижные выставки, вот, небольшие, но в основном там постоянно. Я обожаю этот музей, я вообще его считаю лучшим в Европе, вот честно вам скажу. Его, правда, есть за что любить. Вы знаете, я во многих музеях современного искусства была. Вот, во многих странах, не только в России. Вот, но это действительно уникальный музей, просто уникальный. Понимаете, там нет каких-то проходных вещей, вот просто проходных, мимо которых проходишь, они тебя не цепляют. Там практически все вещи цепляют. Вот, так бы я сказала. Давайте еще чуть-чуть про политику, но я постараюсь, чтобы это было последним нашим вопросом на эту тему. Поговорим об акционизме, о перформативном искусстве. Есть мнение, мы об этом говорили с Верой Владимировной Котелевской во время записи ее интервью,
что именно акционистское искусство, искусство перформанса, политизировано более всего. И сегодня это в целом можно наблюдать, когда, ну, например, сын Никаса Сафронова, пианист, я, к сожалению, не запомнил имени, превращает в перформанс своего рода протест, когда он приковал к себя к дверям московского Макдональдса. Насколько это все-таки имеет отношение к искусству? Или это чистой воды политическое высказывание? Потому что есть мнение, не скажу, что это мое мнение, у меня в целом довольно эклектичный взгляд на искусство. Есть мнение о том, что какое бы искусство ни было, оно должно включать в себя элемент мастерства определенного. Так вот, имеет ли такого рода перформанс, такого рода акция отношение к искусству? Вы знаете, это очень размытый вопрос, я не могу вам дать четкого определения. Дело в том, что у нас очень много всяких художественных группировок, которые вот пишут манифесты, что мы будем делать вот это. Мы делаем акции, мы там идем в церковь, там танцуем, мы там рисуем там всякие объекты сексуальные вот, на мосту, мы там громим полицейские машины и так далее. Они делают все, что хотят. Ну, вот как бы сугубо мое личное мнение, ну, я от этого далека, я это не признаю. Вот лично я, понимаете, хотя со мной можно оспаривать, это мое личное мнение. В какой-то степени, да, в какой-то степени элемент искусности, сделанности, слово искусство, искусное, они как бы синонимы в какой-то степени, да, присутствуют, но в некоторых вещах, да, произведениях, ну, скажем, там, фонтан Дюшана, ну, ему же тоже 100 лет, да? Вот. Но он занимает свою нишу в истории искусства. Это была тоже какой-то эпатаж, это тоже какой-то был манифест, акция и так далее. Поэтому вот я бы, честно говоря, не уговаривала зрителя за то, что это искусство, это надо смотреть и так далее. То есть сегодня, вот если там кураторы и критики договорились, а давайте это, скажем, назовем искусством, они назвали это, они это признали, ну и вот люди принимают это за искусство. Но с другой стороны, искусство сегодня, оно вышло на улице, оно уже вышло за рамки музея, понимаете? Вот. И, там, и перформансы, и акции, да, они вышли из музея, и это можно назвать искусством. Ну, когда это как бы такой, знаете, театр в театре, вот. Да, это можно назвать тоже искусством. Ну, то, что сын Никаса Сафронова приковал себя цепями, ну, наверное, это скорее политическая акция, но, ну, молодец. Не знаю, не могу вам точно сказать. Ну, опять-таки, лично я это искусством не считаю, понимаете? Вот лично я, но опять-таки, тут очень мнения расходятся вообще среди критиков, искусствоведов и так далее. Вот, например, покойный Рязанов, искусствовед Валерий Васильевич, вот, он воспитан на классическом искусстве, и он меня все время в сторону классического искусства перетягивал. Хотя вот в журнале «Кто главный» он опубликовал мой коллаж и сказал, что это круто. Понимаете, хотя он, ну, как бы не занимался современным, но поскольку это сделано, поскольку это красиво, какой-то образ рождает, да, это нельзя подделать, это, потому что это делается один раз. Вот, поэтому вот он сказал, это искусство. Кстати, по поводу невозможности подделать, в связи с современным искусством хотелось бы затронуть давно волнующую меня и в последнее время начавшую волновать многих тему NFT. Слышали когда-нибудь? Это особый способ цифровой подписи искусства, который якобы должен стать
какой-то новой прорывной технологией. Суть в том, что создается на основе блокчейна определенного рода сертификат, который подтверждает, что вот человек владеет этим объектом цифрового искусства, и как бы ты его ни копировал, есть только вот один настоящий экземпляр этого образца цифрового искусства, а все остальные просто копии и подделки. Ни одно государство пока еще не признает NFT каким-то гарантом. Есть ли у этого метода какое-то будущее? Ну, если с логической точки зрения рассуждать, понимаете, вот логика, если существует логика, да, если ты можешь подпись поставить только один раз, а на следующей картинке там, или что, ты уже не можешь ее поставить, то это имеет место быть. А если ты можешь ставить сколько угодно, то нет. Вот и все. Вот смотрите, вас не удивило то, что во многих городах мира, вот, даже у нас в Ростове, экспонировались подлинники Сальвадора Дали. Вас это не удивляло? Я знаю эту историю. Да. Да. Ну вот вам речь. там подлинная только подпись, все, больше ничего. Если он получал деньги за то, там $10, по-моему, за каждую подпись, и час в день тратил на то, что подписывал. Да. Ну вот так, поэтому да, это вопрос бизнеса, арт-бизнеса, вот о котором я вот всегда пытаюсь поговорить. Да, это вопросы не искусства, а бизнеса. Скорее. Ну, если вы хотите поговорить про арт-бизнес, давайте поговорим про арт-бизнес, потому что я часто сталкиваюсь с мнениями, это уже третий, по-моему, фестиваль современного искусства, в котором я принимаю участие как помощник организаторов, скажем так, и я часто сталкиваюсь с мнением, что современное искусство люди не понимают, а самое главное, не понимают, почему оно продается за такие огромные деньги. Я часто сталкиваюсь с мнением, отдающим таким легким коммунизмом, я бы сказал, о том, что ценность любого произведения обусловлена в первую очередь количеством вложенного труда и мастерством, с которым оно сделано. И поэтому прибитый к стене банан или невидимая скульптура из воздуха — это вовсе никакое не искусство, а какой-то сплошной кич. Это даже не кич, это надувательство, я бы сказала так. Ну, смотрите, вот почему я этим вопросом интересуюсь, не потому, что мне там хочется продавать, да, просто потому, что у меня много знакомых друзей художников, которые очень плодотворные, которые пишут прекрасные произведения, но продать они не могут себя, и они не знают, какую цену ставить. Вот продастся это или не продастся, или вообще как быть. Некоторые вообще бросают кисти и говорят: да не хочу я этим заниматься, зачем тратить столько сил. Но я вообще считаю, что если ты художник, если это внутреннее твое состояние, вот, как бы творить, да, то художник он все равно будет творить и не думать о том, за сколько он продаст. Хотя есть такие люди, которые работают на тираж. Вот те, которые тиражируют, это не искусство, это тираж, понимаете? Вот мы же заговорили с вами вопрос о подлинности, да, когда копии, тогда, это просто, такое ремесло, я бы сказала, вот, и оно также стоит определенных денег. Вот, например, на сайтах самодеятельных художников, там всяких, там дают рекомендации, сколько ставить, какую цену ставить за картину, да. Они говорят: посчитайте, сколько вы потратили денег на материалы, умножьте это на 2, и, значит, посчитайте, как вы оцениваете час работы, сколько вы времени на это потратили, вот, и так, из этого сложится цена. Ну да, если это не искусство, если это просто ремесло, то есть человек купил, да, человек там потратил на это время, то естественно, что цена вот этого изделия, да, вот, она будет стоить столько же. Ну сколько там вязаные изделия, да, или там вышивка там какая-то, это просто такое ремесло. Тогда цена одна. А если
художник, в труд вложено годы и годы работы, обучения, мастерства, опыта, то, естественно, ну никак это не может оцениваться, там, я не знаю, сколько ты времени потратил или сколько ты потратил на краски, потому что, ну, мы знаем, вот знаменитый шедевр Врубеля «Розочка в стаканчике» в Третьяковке висит, да, ну известно, репродуцируется во всех книжках, учебниках. Он там, наверное, написал ее там за час или за полчасика. Но это же шедевр, который стоит миллионы. Этот шедевр стоит миллионы, потому что это мастер, это имя. То есть стоимость складывается, ну, прежде всего, от того, что это за художник, да, какое получил он образование, сколько выставок провел, там, какие он имеет награды, регалии, в каких галереях он выставлялся, какие коллекционеры он там покупали, на каких там аукционных домах он участвовал, ярмарках и так далее, сколько о нем писали искусствоведы, где о нем он публиковался, вот это все, из этого складывается имя художника. И поэтому, естественно, что и его работы будут оцениваться гораздо выше, чем работы там, молодого начинающего художника. Хотя молодой начинающий, подающий надежды художник, может быть, у него великолепные работы. И если сравнивать, скажем, там, по художественным качествам, то может быть даже как бы не хуже, да? Совершенно не хуже. Но ну, тут вот уже как бы другая история. Знаете, у меня есть очень дорогой мне друг, он коллекционер, в Подмосковье живет. Вот у него, он издает каталоги там своих коллекций. Я у него спросила, сколько ты платишь, сколько стоит, как ты там это все выбираешь там, и так далее. Но он мне говорит, что часто коллекция пополняется из подарков. Потому что художникам важно вот, заявить, что его работы находятся в коллекции такого-то коллекционера, если у этого коллекционера есть имя. Вот. Ну, а часто, конечно, ну, то есть я покупаю, но тоже не за космическую цену, безусловно. Но, говорит, стоимость произведения, она заключается в какой-то степени от нахальства, да, вот автор так себя оценил, и он не уступит. Ну, а коллекционер, конечно, он говорит, если мне работа нравится, я, может быть, скорее не бегу ее покупать, я просто наблюдаю за этим человеком, где он выставлялся, за сколько он его покупает, и если мне вот я вижу, что это действительно стоящее, вот, потому что все-таки те, кто покупают, они же вкладывают в это деньги. Поэтому деньги на ветер, кота в мешке покупать не хочется. Вот, поэтому это все продумано. Давайте немного поговорим о мотивации коллекционера в целом покупать и собирать современное искусство. Есть мнение, во всяком случае распространенное в NFT-сообществе, о котором я уже говорил, что вот NFT-искусство покупается ради того, чтобы потом продать его дороже. И в голове у людей есть мнение, что примерно так же это обстоит и с более традиционными видами искусства. Мне кажется, что это не совсем так, потому что иногда коллекционер, покупая определенную картину, вместе с ней покупает себе место в истории, например. Абсолютно с вами согласна. Иногда, покупая определенную картину, коллекционер покупает себе возможность сказать, что вот этот художник был никому не известен, а я увидел в нем потенциал, и благодаря моему финансированию, благодаря тому, что я купил эту картину, он стал всемирно известен. Мне кажется, что многими коллекционерами, наверное, обобщать не стоит, потому что это разные люди с разной мотивацией заниматься тем, чем они занимаются, но многими коллекционерами движет что-то вроде своего рода духовной миссии перед искусством. Да, вы абсолютно, вот вы ответили на этот вопрос, потому что вот смотрите, Павел Третьяков, да, он начал собирать свою коллекцию.
Вот. Ну, вначале вот ему понравилась работа, у него были деньги, почему бы это не купить. Он ходил там, он наблюдал за художниками, ему это очень нравилось, он покупал это и вкладывал деньги там, даже в молодых, там, неизвестных. Ему покупал вот по принципу нравится, не нравится. И потом это все выросло в большую коллекцию, которую он подарил городу Москва. Это было такое, знаете, просто страсть такая, понимаете? Вот есть люди, которые марки любят собирать, да, кто-то там еще что-то любит, собирательство, кто-то собирает там тарелочки, ну, я не знаю, у разных. Я, конечно, не могу сравнить такой масштаб Третьякова вот с обычным собирательством. Ну, наши крупные коллекции, там, Морозова, они же тоже состояли из того, что люди просто покупали, у них были свободные деньги, и я не думаю, что они хотели это перепродавать. Вот. Это просто была страсть и любовь к искусству. Любовь к искусству, понимаете? Вот я помню, что я читала письма Сомова, да, и его отец был главным хранителем Эрмитажа, как бы искусствовед. Вот. И он как-то попросил у отца: папа, дай мне вот этот этюд Марке, я хочу у себя в кабинете там повесить. А папа ему говорит: ты что, хочешь, чтобы я там спал в сарае? Ну, он пошутил так, да, но на самом деле он не мог расстаться вот с этой картиной, которую он любил, которая там висела там у него или в спальне, или в кабинете, я уже не помню, давно это было прочитано, но меня это так удивило, то, что действительно ценность этого, это настоящие ценители и любители подлинного искусства. Поэтому, ну, некоторые вкладывают деньги вот так, как, например, банки. Да? Вот некоторые банки покупают картины, вот, чтобы вложить в них деньги. Но я слышала, что некоторые прогорели, потому что продать даже за ту стоимость, которую они вложили, они не могут. Поэтому этот вопрос достаточно сложный, и им занимаются и коллекционеры, и специалисты. Вот. Ну вот, например, смотрите, а вот какая картина самая известная в мире, как вы считаете? Джоконда, Леонардо да Винчи. Вот, да, Джоконда, Леонардо да Винчи. Почему? Потому что те, кто приходит в Лувр, они бегут к Джоконде. Они бегут, вот первое там по стрелкам, вот, и я помню, что я пришла тоже в этот зал, мне хотелось посмотреть, а что же в ней такого, вот чем она отличается от Мадонны Литы в Эрмитаже или там от Мадонны Бенуа в Эрмитаже, вот что-то, какой в ней есть магнетизм, мне хотелось вот засунуть свой нос в этот холст и посмотреть, потому что Мадонна Лита, она, знаете, она написана, ну, как будто это не рука художника, а рука Господа, потому что там нет касания кисти, там вообще непонятно, из чего она соткана, это уникальная вещь. Но я не могла к ней близко подойти. Во-первых, потому что там ограждение, там охрана, там просто там стекло толстое, такое бронированное. Вот. И огромная толпа людей, которые пришли, чтобы селфи сделать, чтобы всем показать, отметиться, что я тут был. Вот. На самом деле там же в Эрмитаже висит Мадонна в гроте того же Леонардо, которая, ну, я считаю, она гораздо сложнее написана, там сложная композиция и так далее. Там нет никакой толпы зрителей, то есть она спокойно висит и висит себе. Да? А почему? А потому что Джоконда в свое время была украдена, это был вообще всемирный скандал. Говорят, что криминалисты сделали какие-то открытия в криминалистике благодаря этой краже. Там на уши поставили весь Интерпол, ее искали по всей Европе. То есть был жуткий скандал, ее объявили национальным достоянием Франции. Вот. Поэтому вот Джоконда, она настолько популярна. Она популярна не только потому, что это кисть Леонардо, это замечательное произведение, но и потому, что вот такая история связана с ней. И многие произведения искусства, также вот их известность, они получили благодаря каким-то таким историям. Скандалам. Да, и в частности скандалам. Потенциал скандала. Да. Ну так же, как этот акционизм, да? Ну, акционизм полностью построен на скандале, да. в общем-то. Я хотел подвести как-то ближе к окончанию нашего диалога и спросить такую вещь. В литературе есть
относительно отработанный механизм, по которому современное произведение спустя какое-то время может или не может стать классическим. Существует ли такой механизм в искусстве, и можем ли мы в целом предсказать, какое из произведений современных художников окажется классическим, какое будет забыто, какие имена мы вспомним через много десятилетий, а какие канут в безвестность? Есть ли в целом я, честно говоря, не Ванга, я предугадывать не могу, что останется, что не останется. Вот я, честно говоря, не могу предугадать, потому что, вот смотрите, вот Рембрандта его открыли гораздо позже, чем он жил. Вот он, вначале он был известным, потом там поссорился, поскандалил, и вообще его как бы не признавали, потому что он там написал свой «Ночной дозор» там, в отрыве от каких-то правил. Вот. И как бы заканчивал, он жил в нищете, он очень сильно нуждался. Хотя потом, когда его открыли, то есть жемчужина Эрмитажа, это там «Возвращение блудного сына», его открыли через там 200 лет. Вот, там, поэтому вот таких я прогнозов давать не могу, хотя естественно, что есть имя в истории, да, вот имя художника в истории, это безусловно есть. Поэтому, естественно, ну вот смотрите, есть советское искусство, оно существовало. И те художники, которые прославляли социализм, да, там Яблонская, Бродский, там Пластов, Дейнека, ну там ряд имен назовем, они останутся в истории. Но они останутся в истории даже не потому, что они там прославляли социализм, потому что это были мастера первого эшелона. Потому что это действительно первоклассные вещи. И вот, знаете, я прочла книгу нашего искусствоведа, диссидента Игоря Галамштока, который, вот, будучи в Германии, написал книгу «Тоталитарное искусство». И вот там была в его книге такая фраза, что государство выбирало выразителем своих интересов самых талантливых людей. Они вот этих людей как бы и прикармливали, и там как бы поощряли, поглаживали их, там, давали им премии, квартиры там, и так далее, чтобы они прославляли этот строй. Сегодня время изменилось. Ну, я думаю, что эпохальные какие-то выставки, они все равно прошли. Я думаю, что те художники, которые там как бы промелькнули, они останутся. Потом еще есть рейтинг. Вот понимаете, так вот периодически существует рейтинг тех художников, которые вошли там в первую сотню. Вот, их тоже будут просматривать. Хотя, конечно, это дело такое, знаете, ну, может быть, в какой-то степени формально, потому что, опять-таки, этот мой знакомый коллекционер, он мне сказал, у него сестра была заслуженный художник России в Москве. Он говорит, ты представляешь, моя сестра вместе с Шемякиным стояла в одном рейтинге. Ну, он говорит, это же нельзя поставить. Может быть, Шемякин не столь талантлив, он в другом талантлив, но Шемякин сделал себе имя на Западе. Понимаете, это медиафигура, которая там выступает, занимается просветительством там, и так далее. А другой художник, ну, который тоже в рейтинге, ну, пишет себе картины в мастерской, пишет, ну, известен, там, получил тоже какие-то заслуги, там, заслуженные, там, или что. Ну, это несопоставимые имена. Я так думаю. Хорошо, я понял вашу позицию. Спасибо большое за диалог. Я думаю, что нашим зрителям будет очень интересно с ним ознакомиться. Во всяком случае, мне было очень интересно с вами побеседовать.